То же самое, я думаю, о мозгоправах. Их интересуют лишь деньги. Тот, кто так считает, очевидно, не встречал хорошего. Это сказал Фрейд. «Экстрасенсы. Солос» 2015 года – остросюжетный детективный фильм с элементами мистики режиссера Фонса Паярта. В главных ролях Энтони Хопкинс, Колин Фаррелл, Джеффри Дин Морган и Эбби Корниш. Вышел в прокат в сентябре 2015 года. В России премьера фильма состоялась 31 марта 2016 года. На русскоязычных сайтах, посвященных кино, эта картина встречается под разными названиями. «Утешение экстрасенсы» 2015 года. О фильме ведется множество споров, связанных с поднятым в нем вопросом о целесообразности эвтаназии, убийства пациентов, страдающих от неизлечимых заболеваний, для прекращения их страданий. Фильм «Экстрасенсы. Актеры и роли». Энтони Хопкинс, Джон Кленси, отошедший отдел экстрасенс, ранее помогавший полиции. Колин Фаррелл, Чарльз Эмброуз, убийца экстрасенс. Джеффри Дин Морган, агент ФБР Джо Мерриуэзер, близкий друг Джона Кленси. Эбби Корниш, агент ФБР Кэтрин Коулс, напарница Джо Мерриуэзера. Марли Шелтон, Лаура Мерриуэзер, жена Джона. Джанин Тернер, Элизабет Кленси, бывшая жена Джона Кленси. Джошуа Клоуз, Лайнус Харп, убийца, которого подставил Чарльз Эмброуз. Отем Диал, Эмма Кленси, дочь экстрасенса Джона Кленси. И он убивает их из милосердия. Это эвтаназия. Чушь собачья! Это убийство! Больше всего похвал получила картина за удачно подобранных исполнителей главных ролей. Практически все они достались Энтони Хопкинсу, игра которого украсила фильм «Экстрасенсы». Отзывы о его работе в картине колеблются от просто хвалебных до восторженных. По мнению зрителей, своим мастерством он часто спасал неудачные кадры и компенсировал посредственную операторскую и режиссерскую работу. Не меньших похвал заслужил и Колин Фаррелл. Хотя у него немного экранного времени, но каждое его появление в кадре делает его ярче. Игра Фаррелла добавляет экстрасенсам экспрессии и динамичности. Изначально кинолента должна была стать сиквелом к триллеру «7» с Брэдом Питтом и Морганом Фрименом. Ее первым рабочим названием было «8». Вместо Хопкинса и Фаррелла изначально планировалось пригласить актеров Шокхар Капура и Брюса Уиллиса. Триллер «Экстрасенсы» с треском провалились в прокате, едва отработав половину потраченных на них $40 миллионов. Работа над триллером «Экстрасенсы» была окончена еще в 2013 году, но Warner Bros. Никак не решались выпустить ее в прокат. В результате лента была продана менее известной медиакомпании Relativity Media, которая и выпустила ее в 2015 году, в российском прокате появилась в марте 2016 года. Несмотря на множество негативных отзывов, каждому зрителю, решившему посмотреть детектив «Экстрасенсы», предстоит самому убедиться, насколько они справедливы. Ведь, несмотря на недостатки, у фильма есть и свои неоспоримые достоинства. А касаемо эвтаназии, которая так горячо обсуждается в фильме, каждому, кто посмотрел картину, предстоит самому решить, прав ли убийца-экстрасенс. Отзывы о триллере «Экстрасенсы» 2015 года, пусть даже написанные самым опытным и здравомыслящим человеком, никогда не заменят собственного впечатления от просмотра. Поэтому фильм стоит посмотреть каждому, хотя бы для того, чтобы в очередной раз полюбоваться на великолепную игру Энтони Хопкинса и Колина Фаррелла. Действие в детективе «Экстрасенсы» 2015 года начинается с того, что агент ФБР Джо Мерриуэзер сталкивается с серийным убийцей, которого не в состоянии поймать уже на протяжении долгого времени вся полиция и спецслужбы. Чтобы отыскать преступника, он обращается к бывшему коллеге, экстрасенсу Джону Кленси. Интересное, умело поставленное кино. Не затянутое, отлично сбалансированное и способное удержать в определенном напряжении в течение всего фильма. Проверьте мозжечковую долю. Ого, это еще что? Это опухоль, размером с горох. Была скрыта в мозжечке. Фильм «Экстрасенсы. Сюжет». Агенты ФБР Джо Мерриуэзер, Джеффри Дин Морган и Кэтрин Коулс, Эбби Корниш ведут расследование загадочных убийств. На всех жертвах были найдены следы прокола в основании черепа, подтверждение мгновенной смерти. Джо решает не медлить и привлекает к делу своего давнего друга, опытного экстрасенса Джона Кленси, Энтони Хопкинс, не раз помогавшему ФБР. Джон может видеть прошлое и отчасти будущее, однако все его видения требуют тщательного анализа для понимания сути происходящих событий. Несколько лет назад у Джона умерла от лейкемии дочь Эмма, ее сыграла Отем Диал, и теперь он живет отшельником в доме за городом и не общается со своей женой Элизабет в исполнении Джанин Тернер. Джо едет к Кленси и рассказывает ему об убийствах.
Только после активного вмешательства напарницы Кэтрин Джон соглашается помочь в расследовании. В процессе расследования он ближе знакомится с Кэтрин. Изучив материалы дела и побывав в местах всех преступлений, герои Энтони Хопкинса находят общую черту у всех жертв, они все смертельно больны. Герой пытается выйти на убийцу с помощью видений, однако маньяк ускользает снова и снова. Тогда Клэнси вместе с агентами приходит к выводу, убийца тоже является экстрасенсом, многократно превосходящим его в силе. Это осложняет игру. Вскоре ФБР удается опознать личность убийцы, Чарльз Эмброуз, его играет Колин Фаррелл. С помощью Клэнси на него удается выйти. При задержании убийцы Джо получает ранение. Завязывается погоня, в ходе которой автомобиль с Кэтрин и Джоном переворачивается. Кэтрин спасает экстрасенса, выстрелив в убийцу. Джон понимает, что это не их подозреваемый, а Лайнус Харп роль исполнил Джошуа Клоуз, на которого тот их специально вывел, чтобы выиграть время. Навестив Мерриузера в больнице, Джон узнает, что у него рак в последней стадии, и он умрет через несколько месяцев. При встрече в кафе Эмброузу удается уйти от Клэнси, использовав свой дар предвидения. Клэнси сам находит Чарльза, и тот рассказывает ему о своих мотивах. Он убивает лишь тех, кто вскоре и сам погибнет от болезни в ужасных муках. Чарльз совершает убийство, чтобы облегчить страдания этих обреченных людей. Убийца надеется, что Клэнси поймет его мотивы, ведь когда-то Джон сам совершил эвтаназию для своей страдающей дочери. Он хочет, чтобы Джон его убил, так как он сам болен и больше не может продолжать свое дело. Вместо этого Джон пытается задержать маньяка. Операция проходит в метро, и находясь в вагоне поезда, Джон видит, что если он не убьет Чарльза, погибнет Коулс, и ему приходится нажать на курок. Джон встречается с женой Элизабет. Они мирятся, и он вспоминает, как ему пришлось облегчить мучения своей дочери, введя ей смертельную дозу лекарства. Главный вопрос, высказанный героем Энтони Хопкинса в фильме «Экстрасенсы» 2015 года: стоит ли нам облегчить страдания наших близких, решаясь на эвтаназию, или дать шанс до последней секунды наслаждаться жизнью, успеть то, что не успели, сказать то, что не сказали. И для этого не нужно быть экстрасенсом.